Серйозно, вони своїх полонених самі у чорні пакети завертають. Герасимов, ревізії імітує Скабєєва. Кричить, її не чують, дронів боїться, жінка. Кадиров вчить міністра фінансів гроші рахувати. А Хлабистін предлагають бабло забить безплатно родину любить. І да, у них церковники всіх мастій учать, як правильно жінчина біть. Мене звуть Олена Центила. Погнали. І для початку товариші Рускаскрипне розкріпастілись і вирішили запитати, а що ми про них думаємо? як то поділити по регіонам хто можна сказати так, за, хто проти Росії? ви настроєння? Запитували не у нас, а у політолога з окупованого Донецька. Він відповів, але ваші варіанти мені ой, як цікаві. А вони Вони насосали з пальця Росію. І візді у тебе от висосене виставлять питаються. «Это не я, це хлабистін, возмущається. Большей частью все, все, что предлагается сейчас, это либо спекуляция, либо бред сумасшедшего. То есть это вот насосы на из пальца, кто-то там СССР хочет возрождать и идеализирует его. Я жил в СССР, там нечего идеализировать. Мне кажется, что Хлобыстин от сей вот «квантовый стрибок убег зрадники в сволот, почему он врет, сделал». Нет, не кажется. Пенсионерки в пилотках выступили маршем. За все хорошее против всего плохого. Песню запевай, «Бредни затевай» два. Девочки, с левой ноги. Начинаем. Раз, два, речу. три, четыре. Раз, два, три, четыре. три, четыре. Раз, два, Пожалуй, не уставать, отстаю, не отставать, построение на пять, все законы без похожих, весь ты загибай, сейчас страми ноги, Сенсу забирати на всіх там ані шостих, ані двадцять шостих палат не вистачить, куди не глянь. От точно вискочить якесь чуперадло. Оце Светра з ведмедиком натягнуло не допомогло. Оце ж воно словами через рот наговорило собі на два строки за гратами за співпрацю з терористами. Точно так же як можна здати в оренду маленький кусок моря усіх там щоб вони ані е, німножечко таніровалість точний стагє по. американским, английским, французским разведывательным э, самолетам, которые напрямую участвуют, самолеты войск НАТО напрямую участвуют в огневом поражении объекта, как на территории Москвы, Крыма, так и, и вообще на территории России в Ростовском, Ростовской области и Краснодарском крае. Поэтому пора уже самолеты не допускать, объявить Черное море бесполетной зоной, например. От і звідки вони такі дивно вимахані беруться? Ну точно ж не в природний спосіб. А в неприродний, в як ви пам'ятаєте, у них скоро й заборонять. Штучне запліднення, септо. Воно ж може і непогано так боротися з їхнім поголів'ям, але поголів'я поки пережовує пережовану тему про хуситю. Ви теж помітили, що вони доволі часто в їхніх ефірах з'являтися. Почали. Ми так язик зламали. Тому що може у хусітах, якщо ми поможемо хусітам. каким-то хорошим будет, вооружением. Да. Если вы у них будут не только тапки и керосинка, но и, например, хорошо наводящиеся через спутники какой-нибудь хорошей страны занимающей одну мне кажется, метров... мы уже этот вопрос обсуждали. Ракета. Я считаю, что а, мы обязаны, конечно, сделать все возможное, чтобы у хуситов появились все необходимые для них Антікарабільної системи к чому хусіти і вообще, хуй з хусіти. Ті самі, які в Ємені підняли військове повстання в 2004-му згодом захопили південну частину. Далі були революції, захоплення влади. І от релігійно-політичний рух має відверто терористичний дух. Але кремлезалежні залежні не гидують Вони ж в цілому негідливі, як показують численні відео, які вони гордо знімають і викладають на позір всьому світові. А ви тут живете? Там да. цьому в, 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 в гаражі живете так да. Нет, правда. Нет, да. А там спите тоже. Ничего себе. И как он тут живется? Ну вот, живем. А должно быть стыдно. Ну, стыдно, когда видно. Но так получается, что видно у королевы красоты еще и как за две версты, а стыдно ее соседям. Попросили не приезжать на район. Будет так страшно. Помните, петиция была такая: Не пускать Алину Андреевскую в Киевский район. Типа жители Киевского района сказали: Не пускать Алину Андреевскую в Киевский да, район. Да, а да, ничего да. страшного, что Алина выросла э, на Но я живу, живут, а я буду появляться в том районе, в котором я считаю нужным. Каким образом Алина? я, другие блогеры, э, да, которые э, харизматичные или там э, пафосные, или там какие-то необычные, или там яркие, каким образом могут позорить страну или там город или район? Объясните мне, пожалуйста, вот как, каким образом вы опозорили? Кирилл, никаким, наверное, только тем, что я свободный человек, и хочу выглядеть так, как я хочу. Как хочу, так и калачу. І це не гра слів, це гасло їхнє. Цілком практичні рекомендації як дає духовний лідер і наставник імам казанської мечеті є, паличка маленька, яка мусульманда, і от акуратно жені. пару раз ударить мисваком, когда рука работает только от локтя, то есть не полностью плечевой сустав работает, а от локтя, маленькими ударами. Этот смысл в том, чтобы не нанести увечья, человеку, не, оставить синяки, а аккуратно дать понять человеку, остановись, ты делаешь неправильно. И что муж уже недоволен, что он уже дошел до того, что он уже поднимает руку. Серьезно. Ну, Вон и серьезно. Серьезнейше навіть серьезного, бо в Духовном мусульман подтвердили, между изби и побиванием женщины большая разница вот с этой историей про э, имама он вообще про другое говорил откуда вот это вот высокомерное такое англосаксонское отношение э, как будто вы обсуждаете жизнь каких-то туземцев с чего вдруг вы вообще вот себя так приподняли-то я понять не могу загадка загадка Бремя белого человека вот некоторых прям давит. Не надо усложнять пьявку и свора. Каноничный же Кадыло трясец, носий козлячую бороды и рясы, выдает, российский каноничный бьет, значит любит. А если убьет, ну, значит любил. Пользуясь случаем, хотел бы подчеркнуть еще один раз возникшую опасность для семьи России. Поэтому, конечно, те, кто пытается объявить семью источником насилия, работают на, на западные глобалистские структуры. В любом случае, что бы они ни говорили как бы они ни приводили примеры о якобы защите женщин, на самом деле женщин уже защищает уголовный кодекс. И мы хотим еще раз заверить, что русская православная церковь, верующие люди категорически не принимают данный документ, он будет способствовать, к сожалению, расколу в нашем обществе, и родительское сообщество также выступает против любых документов, связанных с борьбой с надуманной проблемой домашнего насилия такая диверсия вызовет возмущение среди представителей традиционных религий. Надуманная проблема на самом деле выглядит вот так, если верить статистическим данным. Не менее 50% женщин, получивших тяжелые телесные, пострадали от рук партнера или родственника. Да и в целом 40% тяжких насильственных родом из русской семьи. Сім'я сім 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 да. навіть попри те, що кримінального покарання за знущання в родині в Росії немає, з початку війни побутового насильства побільшало майже вдвічі. Герої бухими геройствують. Як карають п'ять тисяч їхніх дерев'яних штраф, і це при тому, що сім років тому сімейне насильство декриміналізували. Посадити не можуть штраф максимум 30 тисяч, але беруть по п'ять. Р рагулі. Р. рожденная Россией, обреченная на насилие. Этот разговор семь лет назад взорвал интернет и мозг всем адекватным людям. Женщина звонит в полицию и просит спасти ее. Сожитель сбивает. А как вы не выезжаете, да, если попробую, я, вас вызову, как вы не, вы... Это не само... выезжаете? о чем? Ну, вы какую выезжаете? Я потом не знаю, какую она здесь. Девушка, пишет, если что-то случится, вы выедете? Что значит не выезжаете? Я вас убью, а обязательно выйдем, труп опишем, не переживайте. И таки довелось описывать. За несколько годин после звонка ця жинка Pomar lá, viu, Ну, трохи семейно-цинистной статистики. Майже 93% жінок, які були вбиті, були вбыти у тій самій русско-скрепной семьи, которую так рьяно Путин строит. В 50 регионах нашей страны уже горят лампады с огнем от большого семейного очага. Его зажгли на ВДНХ на форуме «Родные, любимые», во время которого Владимир Путин дал старт Году семьи в России. Большая ответственность. Мы благодарны, что именно нам ну, выпала честь а, стать хранителями Огня. Не годится? Да бросьте. Им там хвалиться тем самым рукоприкладством норма. Не стыдно. Путинист Марат Башаров избивал практически всех своих жен. Ну и что, говорит, ну и что, ну и что? А то, что дал пощечину на кухне и это жестокое из, у, избиение, ребят, ну, видимо, у вас... В глазах это видится. У меня... Но сейтинностый, а? Ну класс же. Тут комменты мають будут. Особо хочу прочесть тех, кто это принимает, понимает и прощает. За поребриком таких походу три ширинги в два ряда. Я о статистике. Вот куда все эти женщины, да и мужчины порой чего греха таить? Вот куда? Кстати, я не думала в тот момент, что он меня убить может, я не думала. Это уже, опять же, вот сейчас когда... осознаю. Сейчас я осознаю. И там спустя какое-то время я тоже над этим задумывалась. Спустя какое-то время я уже, э, то есть анализируя, я понимала, что он мог бы меня и грохнуть. Да. Ты никогда не пыталась в полицию. Мне было стыдно. И правильно, что стыдно. И вроде бы тут можно съязвить и поиронизировать, но не хочется. Вот один вопрос. Без насилия Россия рассыпется. На насілі там все і держиться. Це правда. Єдиний клей. Є ще два цвяхи, на яких та вся імітація нації тримається: приниження всіх завжди, і всюди, і страх, і для них можна в один посуд і не розмішувати. А вони не розмішувати, а навпаки, змішувати збираються, от змішали Кадирова з Мішустіним. А той смісі стидно на походу абоєм, глаза в пол, тексти заучене. Щоби дві свої фрази Дондон -дон не забив, роздрукували йому першокласними літерами, першокласними, бо як для першачків. Ну щоби знак знаки Р не перепутав. Я рад привіт сот вас в Грозден, на таком важном событии для всей страны, в первом Кавказском піромкавказським формі. Але поки дивина. говорящий кадыров что крутише говорящий кадыров говорит с министром финансов что крутише говорящий кадыров говорит министру финансов что с деньгами делать надо серьезно кадыров макнул силуанова что тот денег не дает вот все думают, что государство нам дает большие деньги, да, чтобы люди понимали, что да, мы да, платили героям России да, из бюджета по 10 тысяч рублей. Да. Господин Силуанов да, нам запретил да, платить эти 10 тысяч рублей. Да. Официально отправил письмо, да, чтобы вы не платили да, эти 10 тысяч рублей. Да, героям Российской Федерации да. вот так относится к да, бюджетам да, региона. Да, особенно Чеченская республика. Вот, а, а все думают, что вот Чеченская республика да, вот, получает сколько столько хочет деньги. Да. То есть все думают, что Чеченская республика получает деньги от государства, а в это время деньги дает Андрей Леонидович. Андрей Леонидович а, вот. дает, да. Он... Академик академично академизует. И никто, а ни че, чирк. И... Ні, ні, не И не, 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 не но далее беседа про финансы мало не накрылась мидным тазом. Но пока было про молоко и яблоко. Он, он вернул. Вот что интересно. -то. Нет, нет, нет мы, вовремя воздержаем долг. Нет, нет, государство дает, но просто мы дали деньги, вернули, дали, вернули. Я думаю, ну, что не давайте. Вовремя. На молоко дали, вернул, на яблоки дали, вернул, дальше даю у нас. Работает все, да, действительно. Сам удивился, на самом деле, но работает. Вот и как это теперь разбачите. На помощь спешит охлобыстин. Гайданутый персонаж. Вообще от денег отказаться предлагает. Соромно воспитаю. А Кадырову пропонувал? М -м, еще то и сказал. О то. Того пишу Иван, что в хаты мысль одна штука. Тем, кто поки его слуха. Мы не за деньги. Мы совсем другие. А за что мы тогда? Мы за идею по максимуму, чем больше идей, тем мы больше задействованы. Мы не умеем жить для себя, предположим, как бы мы не, не декларировали обратное. И на секундочку, парировать тут есть кому. Операция «Декларация» або рубрика «Привид для гордощев». Цього разу це тарилка борщу и писюрик. Причем и посуд, и размер, и опис автора цього видео. Америкосы и коллективный Запад. Как вам такое? Вот обед, обычный обед славянского человека. 40 градусную жару борщик только выключил кастрюлю. И 50 грамм для аппетита. А вам слабо? Так что давайте, выдыхайте. Привет из РФ. Истек слюной капитализм мировой. Ну а пока выдыхать, точнее выздыхать приходится тем из РФ, Приветом, которых готовят к пакетам, вот так вот мы и воюем. Нас ебать, мы крепнемся. Сегодня весь день вчера везде. А мы ничего сделать не можем. Просто пушечное мясо. Нас поливаются всех орудий. Півальса ать два пакетуватися. Начальник штабний цілий Герасимов приїхав з перевіркою. Ну і судячи з кадрів, він ні муму і ні гугу у тому, що на тих там фронтах діється. Чи не на всіх їхніх каналах показали, як Герасимов сидить, як Герасимов стоїть? От він вже кудись іде, і валізку хтось несе. От він зирить як баран на малюсінький таран. На одного міні чогось, іншого чогось теж міні. Але нині увага на дещо інше. на лица орденоносцев или медали звенителей. Ну, это уж как хотите вы. Когда Герасимов речь толкает про честно добытые медали, они стоят и губы надувают. Серьезно. Хочу поздравить вас с честным работой с честным С честным Русскоскрепные, зараженные, можем повторить им, убежденные в своих небросаниях и героях СВО. С... С... Вот вам кадры для того, чтобы четче, четкого и не моими, а вашими глазами рассмотреть, как относятся ваши к вашим. Так вот, ваши к вашим, как к вшам. Гыдко, ихним, вид ихних, так что на каждое соединение пакет натягнули. Выгадайте, какой? Черный. 95 п'ятеро наших оборонців Азовсталі Маріуполя, Херсонщини, Запоріжжя, Донеччини, Моряки, прикордонники, тероборонівці вже вдома, обмін полоненими. Тішимося з родинами, які дочекалися і нині обіймаються зі своїми. Обіймаємо тих, хто чекає, дочекаємося всіх з полону, тих, кого тримають у застінках, морять голодом, б'ють током, знущаються. Всіх дочекаємось. Ось так зустрічають наших знайомих, незнайомців, завдяки яким? Аби наші вдома. Поверненням, хлопці, а от так ваші, ваших, ну як кавшам з чорними пакетами, щоб сіденья плін не бивши не замаралі. Герої шмірої. Ну воно і не дивно Знаю, до чого готуються після повернення. Бо оцей цілий автобус Буратін настрогає дурачин, і це тільки м'яко кажучи. не имитация, а справжняя демонстрация. Рубрика «Я СВОшник, и мне ничего не будет» в разгаре. Рука в крови, а рот в... А я <свист> <свист> Водки нет, берите Ольгу Скобееву. Она тем более приготовилась уже. В интересные живем времена. Что дальше? Дальше больше глаза у Ольги. Нравится, не нравится, глаза-то округляются. Выявляется, за три дня, две недели, максимум месяц превратилась в игры на выживание. Тем, кто медалями побрякивать-то собирался? И снова про Харьковщину. Ой, там же все захопыло и всех уже победили. Они а не, не, всех и не совсем захватили. Увы и ах, увы и ах, лаптеногим полный швах. Два дня назад все-таки дошел до Волчанска. Именно дошел, потому что доехать туда крайне проблематично. Нужно постоянно держать уши в готовности. И как только ты слышишь вот этот противный писк подлетающего из дрона надо срочно искать укрытие, то есть желательно куда-то под деревья. И чем дальше, чем глубже ты зашел, тем лучше. Подходы к Волчанску плотно заминированы, поэтому ты всегда ищешь вот этот баланс между тем, как далеко можно зайти, и как далеко спрятаться от IPV-дрона. Висновок с этого кей, Ну, кроме того, что курячий капшо им на лопате, а не Волчанск. Так это чем глубже, тем лучше. Это наша тема. Не надо далеко ездить, учиться. Мы видим, как воюют. Мы кое-что освоили, надо это совершенствовать. Мастер спорта по глубокой в полный рост отработал. Страничку методички под названием «Переговоров хочется, но нет». Нет мозгов, нет переговоров, как говорится. Мы предлагаем урегулировать наши отношения и с Польшей, и с Литвой. Но пока взаимности не видим. Поэтому нам приходится Ухо держать в мозгов, уха держать масру Нет мазгов держите ухо. Ой, а хто там не дослухав до кінця чітку позицію українського народу? Ніяких поступок тут не можна казати це слово. Ну мені не можна, а вам ви в курсі. Серйозно. Так от жодних поступок і в них через це крепко підгорає. Хоча насправді підгорало тут рекордні температури, понищена енергетика, але нашим на фронтах у 100 тисяч разів гірше. Ну ви ж в курсі, серйозно. Как-то поделить по регионам. Кто можно сказать за, кто против России, каково настроение? Ну, сейчас, если взять так вот ту повестку, которая есть, и та часть общества, которая э, вовлечена в нее, но ну, это, конечно, это только антироссийская, безусловно, mm. хоть на востоке, хоть на западе, Украины, хоть в центре. Давайте говорить откровенно, что. Населення України, то есть, как бы, вернее, Україна как рус антируський проект она нас И і сегодня, сьогодні, вчера, вчора, і посінну після февраля двадцятого году. А багатоходівочка від зустрічати з квітами до отакого от і питання до вас, шановна аудиторія, а як ви для себе вирішили питання з родичами, друзями по той бік? Ну з Запаєбріка можна анонімно, не анонімно, а категорично навпаки. Вони за обідві щоки набирають повітря, аби зізнатися, їхнє по плану пішло по. Паркану по пришло, и никакими погрозами за переговорный стилм никого не затянули. Никаких мирных переговоров Запад с нами настоящих вести не будет. Там все четко: Украина в НАТО, Россия агрессор, Россия должна вывести войска с Украины. Это не тема для переговоров, это ультиматум. И это стартовая позиция, то, что опять возится с перемириями, которые зеленочеловечковые наборы солдатиков не соблюдают, Та ну. И диво. Но России никто не верит. Через призму информационного пространства просматривается такая тенденция, знаете, очень медленной, но достаточно методичной подготовки европейских стран к войне с Россией. Так, не так скоро, как нам бы хотелось, но целиком серьезно.